Не захотел, чтобы он дальше не работал. Любую можно поставить подножку. А этот бедный будет трясти, пока по всем судам будет ходить по инстанциям. Весь свой, всю бизнес потеряет. Это и есть. Поэтому опять же Путину вернусь. Он говорит, дайте ребятам работать нормально, никаких перепонок, сделайте для предпринимателей. Сейчас акцентируется внимание. Те, которые сидят на местах, на должности, они наоборот должны поддержать. Вот придумали, как называется это, единый функциональный центр. Пояснение его в суде апелляционной инстанции, где он говорил о том, что в знак благодарности передано было, решил передать эти 50% доли моему племяннику. Но не племяннику благодаря, а именно Валерию Пургуевичу. Я с этим соглашусь. Возможно, я даже допускаю, что Валерий Пургуевич ребятам помогает в том плане, чтобы где-то устроиться. Я не отрицаю, потому что это не отрицает и Жаргал в том плане, что он меня вызвал. Пойдешь работать на рынок? Я согласился. В свою очередь Валерий Пургуевич говорит, это надо было согласовать с администрацией, я с ним Корчаком переговорил. Это другое было. Но, и поэтому он наверняка вначале даже думал, что ребята потом поделятся. Ну, пусть на ноги встанут, работают. А когда он стал уже намеком, потом уже открытым текстом, что это будет не безвозмездно, сколько я буду вам помогать, так пустую. А ребята-то молчат. Обида-то остается. Ну, ты хотя бы отстегни мне какую-то долю за мою помощь. Но, к сожалению, даже наши не всегда родные дети благодарны бывают родителям за то, что они делают. А то, что вот защита говорит, что Дантупову пошли потом, чтобы не потерять этот рынок, обратились в правоохранение, ни одного заявления. Данное уголовное дело не на основании их заявления было возбуждено. Поэтому в данном случае нельзя говорить то, что будет. И, значит, я еще раз повторюсь, что то, что действительно я даже допускаю, что даже я помогал в свое время молодым людям, землякам. Но это у них очень крепкое. Действительно, я уважаю бурятов за это, когда один бурят начальник, вокруг всегда свои ребята. Чего, к сожалению, или как в моем народе не так. Ну, мягко говоря. Вот. Поэтому в данном случае я еще раз повторюсь, что я не соглашусь, что рынок все-таки принадлежал Валерию Пургуевичу. Ну, о чем я уже в своем выступлении говорила, много говорить не буду. Если что-то я упустила, моя коллега меня добавит.